السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рахман-Рахим. Хазур говорит, через 2 дня, если Аллаху будет угодно, начнется Новый год. А у нас, мусульман, есть Новый год по лунному календарю и Новый год по солнечному календарю. И лунный Новый год есть не только у мусульман, и у других народов тоже есть лунный Новый год. Есть он, например, у китайцев, индусов и у других народов. И это принято во многих религиях. До ислама у арабов также существовал лунный календарь для счета дней. В настоящее время в мире общепринятым является Григорианский календарь. Все его приняли, и поэтому каждый народ и каждая страна для счета дней и месяцев приняли этот календарь. Поэтому, согласно этому календарю, повсюду в мире ежегодно Новый год начинается с 1 января и заканчивается 31 декабря. Как бы то ни было, наступает Новый год, он длится 12 месяцев и заканчивается, будь это год по Григорианскому календарю или по лунному календарю. Но мирские люди, и мусульмане, и не мусульмане, проводят свои дни, месяцы и годы в развлечениях и в мирских радостях. Встречая Новый год, эти мирские люди чего только не делают. И особенно в западных или в развитых странах мира. И остальной мир в новогоднюю ночь с 31 декабря на 1 января тоже чего только не делает. Они поднимают большой шум, распивают спиртные напитки, едят много мясной пищи, танцуют и поют песни. То есть их уходящий год заканчивается суетными и бесполезными вещами. И Новый год у них тоже начинается суетными вещами. Большинство людей в мире стали духовно слепыми, поэтому их взор не достигает того, чего достигает и должен достигать взор верующего.
Достоинство истинно верующего состоит в том, чтобы он не только оберегал себя от суетных вещей, но и проявлял по отношению к ним недовольство. नाच गाने के लिए गोया गुज़श्ता साल का इख्तिताम भी लग़वियात और बेहूदियों के साथ होता है और नए साल का आगाज़ भी И более того, он должен проанализировать себя и поразмышлять над тем, как прошел еще один год его жизни, и что он ему дал, и что у него забрал. इसलिए То есть, чего мы достигли в этом году, и что мы потеряли. सकती जहाँ मोमिन की नज़र पहुँचती है और पहुँचनी चाहिए Настоящий верующий должен подумать о том, какие изменения произошли в его мирском и духовном состоянии, и он должен размышлять над тем, по какому критерию он должен оценивать свое мирское и духовное состояние, и чего он достиг, и что он потерял за этот год согласно этому критерию. इसमें Мы, мусульмане Ахмади, являемся очень счастливыми людьми, которым Всевышний Аллах даровал возможность уверовать в обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему, который раскрыл нам суть учения Всевышнего Аллаха и его посланника, दुनियावी लिहाज से мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. कि इस साल में उसने क्या खोया और क्या पाया उसकी दुनियावी हालत में क्या बेहतरी पैदा हुई या दीनी लिहाज से और रूहानी लिहाज से देखना है कि क्या खोया और क्या पाया И Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал нам, чтобы мы взяли суть этого учения в качестве критерия для себя, तो किस मयार पर чтобы мы могли узнать, достигли ли мы цели своей жизни или нет, и прилагали ли мы для этого усилия или нет. हम अहमदी Если вы примете для себя этот критерий, के тогда вы сможете стать истинно верующими. मसीह माऊद То есть, если вы будете следовать этому учению, тогда вы сможете правильным образом оценить уровень своей веры. हमारे सामने अल्लाह ताला У каждого мусульманина Ахмади он принял обет верности. तालीम का निचोड़ И в этом обете верности он представил нам программу действий в виде условий баята, обета верности. कि तुम इस मयार И он надеялся, что каждый мусульманин Ахмади будет действовать согласно этой программе तुमने अपनी ज़िंदगी के मकसद и будет анализировать свои действия и свои дела каждый день, каждую неделю, каждый месяц и каждый год. इस मयार को सामने रखोगे तो सही मोमिन बन सकते हो ये शराइत हैं इन पे चलोगे तो सही तौर पर Так что если мы будем провожать уходящий год и встречать Новый год, анализируя себя и с мольбой, тогда мы сможем улучшить свою будущую жизнь. और इस अहद А если мы тоже будем начинать Новый год только с поздравлений и разговоров о мирских вещах, то это будет означать, что мы потеряли очень многое जिस पर अमल и ничего не получили в духовном плане или получили очень мало. हर रोज़ हर हफ्ते हर महीने और हर साल А если у нас остались какие-то недостатки и слабости, अहमदी से и наш самоанализ не приносит нам успокоения, बस то мы должны вознести мольбу Всевышнему Аллаху о том, और नए साल का чтобы наш наступающий год не был слабым в духовном плане, подобно прошедшему году. तो अपनी आंखों से Более того, мы должны стремиться к тому, чтобы каждый наш шаг अगर हम भी вел нас к довольству Всевышнего Аллаха. И каждый наш день должен быть днем следования прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. खोया तो बहुत कुछ И наши дни и ночи должны вести нас к исполнению обета верности, который мы дали Хазрату, обетованному Мессии, мир ему. थोड़ा पाया अगर कमजोरियां रह गई हैं और हमारा जायजा हमें तसल्ली नहीं दे रहा या तसल्ली नहीं दिला रहा तो ये दुआ हमें करनी चाहिए कि अल्लाह ताला То есть тому обету, который вопрошает нас, выполнили ли вы свой обет не следовать многобожию? दिखाने वाला साल ना Здесь речь не идет о том многобожии, когда поклоняются идолам, हमारा हर कदम солнцу и луне, अल्लाह ताला की रजा а о том многобожии, которым, согласно словам святого пророка,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является показуха в делах, о том многобожии, которым является погружение в скрытые страсти. हमारे दिन और रात हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से अहद बैत निभाने की तरफ ले जाने वाले हों। वो अहद जो हमसे ये सवाल करता है कि क्या हमने शिर्क ना करने के अहद को पूरा किया। बुतों और सूरज चांद को पूजने का शिर्क नहीं, बल्कि यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक वो शिर्क जो अमाल में रिया Неужели наши молитвы, наши посты, наши милостыни, наши финансовые пожертвования, наше служение человечеству и наше пожертвование временем ради служения общине совершалось ради того, чтобы порадовать других и заслужить их похвалу, и чтобы это увидел мир, а не ради того, чтобы порадовать Всевышнего Аллаха и снискать Его довольство? हमारा जमात के कामों के लिए वक्त देना खुदा ताला की रज़ा हासिल करने के बजाय गैरुल्लाह को खुश करने Неужели наши скрытые страсти стоят между нами и Богом? И разъяснение этого Хазрат Обетованный Мессия мир ему дает следующими словами. अल्लाह ताला के मुकाबले पर Таухидом, единобожием, не называется только произнесение «Ля Илляха Илляллах», в то время как в сердце собрались тысячи идолов. Напротив, тот человек, который придает своим делам, своей хитрости, своему обману и своим замыслам такое же большое значение, как и Богу, और दिल में हजार или он уповает на какого-то человека, так как он должен уповать на Всевышнего Бога, или он придает самому себе такое большое значение, которое он должен придавать Всевышнему Богу, во всех этих случаях в глазах Всевышнего Аллаха он является идолопоклонником. जो खुदा ताला पर रखना चाहिए या अपने नफ्स को वो अजमत देता है जो खुदा को देनी चाहिए। Это есть тот критерий, которому мы должны следовать, анализируя себя. बुत परस्त है। बस Затем, после этого возникает вопрос, прошли ли мы весь этот год полностью свободными от лжи и будучи установленными на совершенной правдивости. हमारा साल И в том случае, когда из-за проявления правдивости мы понесли убытки, несмотря на это, мы не оставили правдивости. Хадрат Обетованный Мессия мир ему установил такой уровень правдивости, о котором он изрек. До тех пор, пока человек не отстранился от человеческих страстей, которые препятствуют правдивости, он не может стать поистине правдивым. इसका मयार Самым важным местом и временем для произнесения правды является то место и время, в котором и когда под угрозой находится его собственная жизнь, богатство или честь. से रोक देते हैं, तब तक हकीकी तौर पर रास्त को नहीं ठहर सकते। फरमाया सच के बोलने का बड़ा भारी मुहल और मौका वही है Затем возникает следующий вопрос. Отдалились ли мы от таких мероприятий, из-за которых в сердце могут возникать плохие мысли? То есть в наше время есть телевидение, интернет и подобные им средства, по которым идут такие программы, которые становятся причиной появления плохих мыслей. Мы должны проанализировать себя, отдалились ли мы от них. गंदे ख्यालात दिल में पैदा हो सकते हैं Если с помощью этих средств мы смотрим порочные фильмы, то в этом случае мы отдаляемся от своего обета верности, и наше состояние должно вызывать беспокойство. प्रोग्राम Потому что эти вещи приводят к своего рода прелюбодеянию. पैदा होने का जरिया बन Затем возникает вопрос, से आपने बचाया अपने आप को। приложили ли мы все свои силы и сделали ли все возможное, чтобы спасти себя от того, чтобы смотреть на те вещи, на которые запрещено смотреть. दूर हट गए और हमारी И что касается приказа не смотреть на запретные вещи, क्योंकि ये बातें то этот приказ относится и к мужчинам, и к женщинам, поскольку могут возникать случаи, когда они видят друг друга, поэтому им повелено опускать взоры. बदनजरी से अपने आप को बचाने की हर मुमकिन कोशिश की है और कर रहे हैं। क्या क्योंकि बदनजरी का जहाँ तक सवाल है ये इसमें ये हुक्म जो है औरतों और मर्दों दोनों Затем возникает вопрос,
приложили ли мы за прошедший год все усилия для того, чтобы защитить себя от всякого рода порока и безнравственности? Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, что ругать бранными словами верующего является пороком. Когда человек сильно ругается с кем-то, то он может использовать очень сильные и очень плохие выражения. Когда верующий делает это по отношению к верующим, это является пороком. Более того, даже если он делает это по отношению к кому-либо, это является пороком. Затем он сказал, торговцы являются безнравственными людьми. Ему сказали, но торговля разрешена. Он сказал, да, но когда они совершают сделку, они лгут и клянутся, чтобы поднять цену. Также он назвал порочными тех людей, которые не благодарят и не проявляют терпения. Это есть та глубина, до которой мы должны дойти, чтобы спасти себя от порока. Затем мы должны спросить себя, защищаем ли мы самих себя от проявления несправедливости? Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, забрать у кого-то землю с размером с ладонь, то есть очень мало земли, или взять чей-то маленький камень, то есть чей-то очень маленький кусочек земли, является несправедливостью. То есть это является тем критерием несправедливости, по которому мы должны оценить себя. Затем мы должны задать себе вопрос о том, очистили ли мы себя от всякого рода неоправдания доверия. Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, не следует не оправдывать доверие даже того, кто не оправдал ваше доверие. То есть это должно быть нашим критерием оправдания доверия. Затем мы должны задать себе вопрос, приложили ли мы все усилия для того, чтобы спасти себя от всякого вида смуты. И эти, разжигающие смуты, разжигают их посредством сплетен. То есть то, что они услышали в одном месте, они распространяют в другом месте. Такие люди являются разжигающими смуту. Они хотят поссорить людей, между которыми существует любовь. И эти, разжигающие смуту люди, стараются погрузить в дурные дела и грех тех людей, которые являются во всем очень покорными, подчиняющимися и повинующимися системе общины, и которые следуют каждому повелению религии. Это есть тот критерий, согласно которому мы должны спасать себя от смуты. Затем мы должны задать себе вопрос, являемся ли мы уберегающими себя от всякого проявления мятежности. Затем мы должны спросить себя, не отдаем ли мы себя во власть своих личных страстей. В наше время, когда повсюду распространилось бесстыдство, спасение себя от своих личных страстей тоже является своего рода джихадом, усердием на пути Аллаха. Затем мы должны задать себе вопрос, совершали ли мы в течение года обязательную пятикратную молитву, и совершали ли мы ее регулярно в течение всего года. Поскольку относительно этого Всевышний Аллах дал много назиданий и наставлений. Более того, Он повелел это. А святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, «Несовершение молитвы приближает человека к многобожию и неверию». Затем мы должны спросить себя, обращали ли мы в течение года внимание к совершению молитвы тахаджуд? Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал,
чтобы мы заботились о молитве тахаджуд и старались совершать ее регулярно. Это является путем правдивых людей. И это является средством обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. Если сделать ее своей привычкой, то это защищает от совершения грехов, она защищает от пороков и защищает также от физических болезней. Затем мы должны задать себе следующий вопрос. Старались ли мы в течение года регулярно призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и делаем ли мы это сейчас? Поскольку это является одним из самых важных повелений Всевышнего Аллаха для верующего, и это является средством для того, чтобы наши молитвы были услышаны Всевышним Аллахом. Поскольку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что мольбы без дуруда, призывание благословений на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остаются между землей и небом. То есть, если вы вознесли мольбы без произнесения дуруда, то ваши мольбы поднимаются с земли, но не доходят до неба и остаются между небом и землей, потому что вы не последовали тем путем, следовать по которому повелел Всевышний Аллах. Для того, чтобы ваши мольбы доходили до неба, необходимо, чтобы они сопровождались дурудом. Затем мы должны задать себе вопрос, совершаем ли мы регулярно истигфар и спрашиваем ли мы прощения за свои грехи. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что для того человека, который тесно связан с истигфаром, который поясняет, то есть он постоянно совершает истигфар, Всевышний Аллах устраивает выход из каждого затруднительного положения, и из каждого затруднения создает ему путь к облегчению. И он дарует ему риск, удел теми путями, которые он даже представить себе не может. Затем мы должны задать себе вопрос, обращали ли мы постоянно в течение года внимание восхвалению Всевышнего Аллаха. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, каждое дело, начатое без вознесения хвалы Всевышнему Аллаху, остается неуспешным и неблагословенным и безрезультатным. Затем возникает следующий вопрос. Оберегали ли мы в течение года своих и чужих от нанесения им обид? Не наносили ли наши языки и руки никому обид? Прощали ли мы других и были ли мы снисходительными? Были ли смирение и искренность нашими отличительными чертами? Оставались ли мы преданы Всевышнему Аллаху в любом положении, в радости, в горе, в затруднении и облегчении? И не возникала ли у нас никогда жалоба на Всевышнего Аллаха, почему наши молитвы не принимаются? Или почему Он подверг меня этой беде? Если есть такие жалобы, то никакой человек не остается истинно верующим. Затем мы должны задать себе следующий вопрос. Старались ли мы уберечь себя от всякого рода плохих традиций и личных страстей? Поскольку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, эти плохие традиции и нововведения приведут вас к заблуждению, защищайте себя от них. Затем надо задать себе следующий вопрос. Прилагали ли мы все усилия для того, чтобы полностью следовать повелениям Священного Корана и Святого Пророка? Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Затем нам надо задать себе следующий вопрос. Полностью ли мы избавились от высокомерия и надменности, и все ли усилия мы приложили для того, чтобы избавиться от них? Потому что после многобожия самой большой бедой является высокомерие и надменность. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, высокомерный человек не может войти в рай. Высокомерие заключается в том, что человек отрицает истину и считает людей низкими, и он презирает их и относится к ним плохо. Затем возникает вопрос, старались ли мы обрести высокий уровень хорошей нравственности? Старались ли мы принимать кротость и смирение? Смиренные люди имеют в глазах святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, такой высокий статус, что он молился: «О Аллах,
оживи меня смиренным и умертви меня смиренным, и воскреси меня смиренным из числа смиренных. Затем надо задать себе следующий вопрос. Был ли каждый наш день таким, что мы старались укрепиться в религии и установить ее честь и величие? И не был ли пустым тот обет, который мы часто повторяем, что мы будем отдавать предпочтение религии перед миром? Затем надо задать себе вопрос, старались ли мы, чтобы наша любовь к исламу достигла такого уровня, на котором мы отдавали ей предпочтение перед своим богатством? И отдали ли мы ей предпочтение, и считали ли мы любовь к исламу более дорогой и любимой, чем любовь к своим потомкам? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Всевышний Бог воздвиг меня с религией ислам». И ислам означает, что вы полностью вручили себя Всевышнему Аллаху и отстранились от всех ложных богов, которым поклоняются, а также выстаивание молитвы и уплату заката. А затем мы должны спросить себя, приложили ли мы все усилия в течение года и прилагаем ли мы их сейчас для проявления сочувствия к творениям Аллаха? Старались ли мы, прилагая все свои силы и способности, приносить пользу творениям Бога? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Все творения Аллаха являются Его детьми». Так что самым любимым Всевышнему Аллаху из Его творений является тот человек, который очень хорошо относится к его детям и заботится об их нуждах. Затем возникает следующий вопрос. Молились ли мы об этом и назидали ли этому своих детей, чтобы они всегда оставались на высоком уровне повиновения Хазрату обетованному Мессии мир ему и всегда старались приумножиться в этом? И затем надо задать себе вопрос, достигли ли наши отношения братства и повиновения обетованному Мессии мир ему такого уровня, на котором все остальные родственные и мирские связи остались никчемными и незначительными. Затем надо задать себе вопрос, молились ли мы в течение года об укреплении и увеличении преданности и повиновения Ахмадийскому халифату? Обращали ли мы внимание своих детей к тому, чтобы они тоже всегда были прочно связаны и были преданы Ахмадийскому халифату? И молились ли мы о том, чтобы они приумножились в этом? Затем нам надо задать себе вопрос, возносили ли мы регулярно мольбы за халифа времени и общину? Если мы провели этот год, получив положительный ответ на большинство этих вопросов, то, несмотря на некоторые наши недостатки, мы добились многого. Но если большинство ответов на все эти вопросы отрицательные, то в этом случае мы должны беспокоиться о своем положении и подумать о своем духовном состоянии. И исправить это можно только таким образом, чтобы в сегодняшнюю ночь и в следующую ночь, и особенно перед Новым годом, как можно больше молиться о том, чтобы Всевышний Аллах простил нам наши ошибки и недостатки в прошедшем году и даровал нам возможность, чтобы мы добились большего, чем потеряли, и чтобы мы были причислены к тем верующим, которые всегда готовы пожертвовать всем ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Теперь я представлю вашему вниманию одну цитату у Хазрата обетованного Мессии мир ему, в которой он дал много наставлений своей общине, и она опубликована в виде объявления. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Все члены моей общины, которые присутствуют здесь, или они живут в других местах, должны очень с большим вниманием выслушать это мое завещание о том, что те, кто вошли в эту общину, имеют со мной доверительные отношения, подобные отношения между шейхом, наставником и мюридом, учеником.
И целью этого является то, чтобы они достигли высочайшего уровня благочестия, праведности и богобоязненности. И чтобы никакого вида смута, дерзость и плохая нравственность не коснулась их, и чтобы они были регулярно совершающими коллективные молитвы, и чтобы они никогда не лгали, и чтобы они никому не причиняли вреда своим языком, и чтобы они не совершали никакого порочного дела, и чтобы в их сердцах не возникало даже мысли ни о какой дерзости, несправедливости, мятежей и смуте. Одним словом, чтобы они отстранились от всех пороков и преступлений, которые нельзя совершать и о которых нельзя говорить, и чтобы они отстранились от всех человеческих страстей и неуместных дел. И они должны защищать себя от всякого рода грехов. И они должны стать слугами Всевышнего Бога с чистыми сердцами и не приносящими никому зла, смиренными, и чтобы в их сущности не осталось никакой ядовитой закваски. Принципом их жизни должно быть сочувствие ко всем людям. То есть верующий не должен сочувствовать только верующему. Более того, его принципом должно быть сочувствие ко всем людям. И они должны страшиться Всевышнего Бога. И они должны оберегать свои языки, свои руки и мысли своих сердец от всего нечистого и разжигающих смуты путей и от неоправдания доверия. И они должны придерживаться регулярного совершения пятикратной молитвы. Они должны оберегать себя от несправедливости, преступлений, растрат, взяток и нарушения прав других и проявления пристрастия, и не находиться в плохой компании. И вам необходимо отстраняться от греха и такого очень опасного человека среди вас, который уходит и приходит из этой компании, относительно которого позже подтвердилось, что он не следует повелениям Всевышнего Бога, или он не заботится о правах людей, или он имеет злой характер и дерзкую натуру, и является порочным человеком, или он без всякого основания злословит и ругает того человека, с которым вы связаны баятом и доверительными отношениями, а он выдвигает против него ложные обвинения и, клевеща на него, хочет ввести в заблуждение слуг Всевышнего Бога. Хазур поясняет, то есть вам не следует находиться в компании и поддерживать дружеские отношения с тем человеком, который говорит против обетованного Мессии мир ему, потому что это является очень опасным для вас. Но это не означает, чтобы вы совсем перестали проповедовать, а означает, что вы должны проповедовать другим. Но среди них бывают и такие люди, которые имеют характер лицемеров, или они говорят неправильные вещи, и они настойчиво ругают скверными словами обетованного Мессию мир ему, и ничего не говорят, кроме этого, или они всегда говорят против общины. Вам следует отстраниться от таких людей. А тем людям с хорошей натурой, которые слушают вас, надо проповедовать. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: у вас не должно быть никакого намерения причинить ущерб ни одному человеку, принадлежащему какой бы то ни было религии, народу, группе. И для каждого вы должны стать истинным наставником. И должно быть так, чтобы в вашу компанию никогда не приходили дерзкие люди, развратники и распространяющие смуты аморальные люди, и чтобы они не жили в ваших домах, потому что они в любое время могут стать причиной вашего заблуждения. Это те дела и те условия, о которых я говорю с самого начала. Для каждого человека из моей общины является необходимым, чтобы он соблюдал все эти пункты моего завещания, и должно быть так, чтобы на ваших собраниях не было никакого вида нечистоты, насмешек и издевательств. Ходите по земле, будучи добросердечными, с чистым характером и чистыми мыслями. Помните, что не всякое зло заслуживает противодействия. Поэтому обязательным является то, чтобы в большинстве случаев вы привыкли проявлять прощение и снисходительность. Проявляйте терпение и кротость, и не нападайте ни на кого-то незаконным путем, и не проявляйте своих эмоций.
Если вы дискутируете, то в случае религиозной дискуссии используйте мягкие слова цивилизованным образом. И если кто-то относится к вам невежественно, то, сказав ему салам, покидайте это собрание. Если вам доставляет неприятности и ругает матом, и в ваш адрес используют плохие слова, то будьте готовы к тому, чтобы не отвечать глупостью на глупость. В ином случае вы окажетесь такими же, как и они. Всевышний Бог желает сделать вас такой общиной, чтобы вы стали примером добра и правдивости для всего мира. Так что немедленно избавьтесь от такого человека среди вас, который является примером порока, дерзости, разжигания смуты и дурной натуры. Тот человек, который не может остаться в нашей общине со смирением, добротой, богобоязненностью, кротостью и мягкостью в речи, доброй природой и добрым характером, вскоре отдалится от нее, потому что наш Бог не желает, чтобы такой человек оставался среди нас, и он, несомненно, умрет несчастным, потому что он не выбрал добрый путь. Так что будьте внимательны и действительно станьте добросердечными, смиренными и правдивыми. Вы будете узнаны по пятикратной молитве и по состоянию вашей нравственности. И тот, в ком есть семена порочности, не может придерживаться этого наставления. Должно быть так, чтобы ваши сердца были чисты от обмана, и ваши руки не причастны к злу, и ваши глаза должны быть очищены от нечистоты, и у вас не должно быть ничего, кроме правдивости и сочувствия к творениям Божьим. Те мои друзья, которые живут со мной в Кадьяне, покажут высокие примеры всех своих человеческих сил и способностей. Я не хочу, чтобы в этой общине находился какой-то человек, относительно которого есть сомнения, и относительно образа жизни которого могут быть выдвинуты какие-то обвинения, или в его натуре есть склонность к смуте, или в нем есть какая-то иная нечистота. Поэтому обязательным и необходимым для нас является то, что если мы услышали в отношении кого-то какую-то жалобу о том, что он сознательно не совершает обязательные вещи, предписанные Аллахом, или он бывает на каких-то собраниях, на которых насмехается и говорят бессмысленные вещи, Хазур поясняет, то есть на собраниях противников, на которых только насмехается и издевается, а он сидит на этих грязных собраниях, обетованный Мессия мир ему продолжает. Или в его характере есть другого рода безнравственность, в этом случае он немедленно будет исключен из общины. Затем он изрекает, факт состоит в том, что когда восходят посевы, вместе с ними вырастают и сорняки, и они заслуживают того, чтобы они были вырваны и сожжены. Таков закон природы, и наша община не является исключением из этого. Я знаю, что сердца тех людей, которые истинным образом вошли в общину, Всевышний Бог сделал такими, что они естественным образом проявляют отвращение к злу, и они любят добро. Я надеюсь, что их жизнь станет хорошим примером для людей. Дай Аллах, чтобы мы провели свою жизнь, следуя этим наставлениям и предостережениям Хазрата обетованного Мессии мир ему, и чтобы мы выполняли тот обет верности, который мы дали Ему, и чтобы мы прожили свои жизни ради снискания довольства Всевышнего Аллаха, и чтобы мы показали в своей жизни хорошие примеры для людей, согласно желанию Хазрата обетованного Мессии мир ему. Пусть Всевышний Аллах вознаградит нас и скроет наши недостатки, и да покажет нам Всевышний Аллах те успехи, которые предопределены для общины Хазрата обетованного Мессии мир ему, и сделает так, чтобы этот Новый год принес нам многие благословения, и чтобы планы наших врагов стали неуспешными, поскольку они все больше и больше увеличиваются в противодействиях общине. В этом году мусульмане Ахмади из Пакистана не смогли поехать в Кадьян для участия в Джалсе Салана, и они очень сожалеют об этом. Да утолит Всевышний Аллах их духовную жажду.
Да избавит Всевышний Аллах мусульман Ахмади в Алжире от всех затруднений, поскольку против некоторых из них противники выдвинули ложные обвинения, и некоторые из них заключены в тюрьму. Пусть Всевышний Аллах дарует им свободу. В то время как враг увеличивает количество своих преступлений и злодеяний, мы должны жить жизнью, вызывающей довольство Всевышнего Аллаха, и нам необходимо приложить усилия в вознесении молитв. Пусть Всевышний Аллах даст нам силы и способности для этого. Аминь. जब ज़्यादतियों और ज़ालिमाना हरकतों में बढ़ रहा है तो हमें भी अपनी हालतों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक ढालते हुए दुआओं पर ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر